Для підтримки галузі молочного тваринництва у 2012 році держава розпочала виплачувати дотації за вирощування і збереження молодняков великої рогатої худоби. В районі роботу з даного питання було розпочато з 1 червня поточного року. На даний час документи на отримання дотації подали близько сотні господарів, які утримують молодняк великої рогатої худоби. Але якщо в Комарівській сільській раді власники молодняку. Вже отримали зазначені кошти, то на території Левківської сільської ради охочих отримати дотацію майже немає. З метою обговорення цього питання, 9 серпня, перший заступник голови районної державної адміністрації Анатолій Чигринець зустрівся з жителями села Левківка. Роз'яснення стосовно порядку отримання державної підтримки за молодняк великої рогатої худоби були надані головним зоотехніком управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Володимиром Чернишенком. Датація, яка виготовлена 2 марта. 2012 года, э, дотация по Великой Рогате и э, согласно э, подписанным Кабинетом Министров, э, получается такая. 3-6 месяцев э, теленочек э, 250 гривен, 6-9 идет 500, э, 9-12 идет 750, 12-15 тысяч гривень. Это согласно э, постанове, каждый квартал э, населения будет получать эти денежки, которые зарегистрировались. Для того, чтобы получить эту дотацию, всего-навсего надо э, зарегистрировать животное, теленочка или телочку, или бычка, то, что народилось в домогосподарстве. Если оно народилось, для этого ветеринарный врач приходит к ним домой, и, пожалуйста, он делает идентификацию, это ушные бирки, которые ставят животному, и регистрирует такой возраст, такое животное, порода, все как положено. Это когда он зарегистрировал, эти данные подаются э, в Харьков, идентификационный специально там отдел есть, который выписывает полностью эти документы, передает обратно ветслужбе, ветслужба или в сельраду или приносят даже до дому этому владельцу, чтобы этот владелец сделал ксерокопию э, инди, э, паспорта животного, паспорт э, ксерокопия владельца, э, потом идет э, э, расчетный счет эти все ксерокопии, когда соберет человек, пожалуйста сдает селераде сельрада э, делает по своей селераде э, по всем населенным пунктам до первого числа ежемесячно и предоставляет в управление сельского хозяйства мы уже имеем так сказать маленький опыт э, по э, комаровской селераде, по каменской селераде по вернополю где люди полностью уже Получили, которые зарегистрированы были на 1 июня. На 1 июня у нас было э, зарегистрировано э, 46 голов на общую сумму 17 500 гривен. На 1 июля 1 июля у нас уже зарегистрировано 43 животных на общую сумму 21 500 гривен. Это буквально значит где-то до 25, 26, 28 на эти числа придет на изюмское казначейство деньги, и эти владельцы все получат на свой рахунок полностью свою сумму. З питання отримання державної підтримки за молодняк великої рогатої худоби звертатись до управління агропромислового розвитку райдержадміністрації за телефоном два чотирнадцять